Здравствуйте. Здравствуйте. О чем сегодня общаетесь? О чем сегодня общаетесь? О жизни, о всем, потом. Может вопрос у вас есть? Может, вопрос у вас есть? Можем обсудить войну. Можем обсудить войну. Какую войну? Я из Украины, вы из России. А из Украины, вы из России. Правильно? Как думаете, какая война? Как думаете, какая война? Я не ощущаю войну. Потому что вам наплевать на, Потому что наплевать на ваших сограждан. Никакой эмпатии и солидарности. солидарности. Потому что к нам нету никаких прилетов, нас не забирают. Эти кашники какие-то. Я не ощущаю войну. Восемь месяцев суджи находились 6, под 6, контролем Украины, а сейчас тет, теткина еще один. Кстати, Брянская. Ой, подождите. Ну, в Курской области, по-моему, в Брянской еще есть. Брянской еще есть. А, а так до этого 8 месяцев под, контроль Укра... под контролем Украины находилось много городов, там много гражданских, там погибло много военных россиян, и там пострадали гражданские, как минимум, лишившись там своего имущества. Почему вам как бы это же не украинцы, это же ваши сограждане, такие как вы, вроде ну возле, Украины на, возле Украины, на границе с Украиной. Брянская это Россия. Брянск — это Россия. Ну пока что. Пока что. Может там будет какая-то народная, народная, народная республика? Потому что вы не объявляете, военное, не объявляете военное, положение, военное положение и до сих пор не дооккупировали свою землю. Вот вопрос к тебе, смотри. Я вижу, как ваша земля находится под контролем украинцев. Всего существует в природе два варианта, почему это происходит. Или вас все устраивает, это по плану, или вы не справляетесь. Не устраивает или не справляетесь. Ой, устраивает или не справляетесь. Что это, скажи мне? Третьего варианта не существует просто. Если, если, если ты считаешь это своей территорией, почему она под контролем России? Это российская территория, российская территория, российская территория. Это, российская область. это российская область. И она под контролем украинцев находится, находится. Врагов, ваших. врагов ваших. Что Бердянск? Что Бердянск? Бердянск что это? Какая, какая часть? Да Украину вы оккупировали еще, часть Украины вы оккупировали еще с 2014 года. Так я ж тебе говорю, у меня война. Я этим озабочен. Я делаю все для того, чтобы Украина выстояла. А ты говоришь, что у тебя войны нет, у тебя все комфортно. Я тебе говорю, а твои областя под контролем твоих врагов норм? Если ты что-то делаешь для России, мы с тобой это обсудим. Согласен? Вот ты показываешь мне донат на российскую армию, я тебе показываю донат на украинскую, например. Давай даже сделаем так. Ты можешь прямо в прямом эфире задонатить, задонатить на российскую армию. Вот сейчас услышь, задумайся. А я задоначу на украинскую в 4 раза больше. В 4. Ты сейчас можешь вот задонатишь 5 тысяч рублей, я 20 тысяч рублей задоначу на э, э, ЗСУ. ЗСУ. Ты живешь в Украине и ты донатишь... Я живу в России, и я и не делаю, потому что российская армия делает для все, что угодно. Почему российская армия 8 месяцев не дооккупировала Суджу и до сих пор не дооккупировала часть Брянской и Курской областей? Почему в домах, в домах россиян, которые платят налоги, как и ты, в их домах сейчас, например, украинцы, например? плачу, и моя армия меня защищает вопреки, а не благодаря. И, Име, будучи огромными андердогами в этой войне, 11-12 год защищает. Хорошо, почему ты платишь налоги, а ваши ТЦКшники забирают э, молодых людей, которые с детьми, гуляют, которые не понимают вообще, о чем это все, война, не война. Почему ваши СВОшники в глубинке, в магазинах ах с охранниками дерутся ряд людей почему, почему? Это в каком районе конкретно я тебе район не скажу я надеялся на то что ты э, скажем так не будешь делать круглые глаза и делать вид что у вас такого нету но если ты будешь делать вид, что у вас такого нет, то, конечно, я вынужден буду зайти да, в любой телеграмм и поискать, найти такую новость. То есть у вас не нарушается закон в стране. Давай проще. Нету краж, нету каждый, каждый день. Здесь кражи, здесь... Потому что если ТЦК нарушает закон, оно по... ТЦК по закону и отвечает. Сам процесс мобилизации он такой же самый, в принципе, как и у вас. Но когда они нарушают закон, человека ловят, крутят, с коляской, как ты говоришь, это нарушение закона точно так же, как и в России. Каждый день где-то нарушается закон. Почему ты нарушение закона работникам данной структуры э, притягиваешь к оценке самой структуры? То есть, если ты работаешь на какой-то фирме, если ты завтра украдешь, но никто же не будет говорить, что фирма, на которой ты работаешь, это фирма крадунов и воров, правильно же? Это твое личное нарушение, за которое мы оцениваем, как насколько здравое общество, если потом за твои действия суд, органы внутренние, все это доведут до финала. Если у нас ТЦК нарушает закон, по закону судят, штрафуются, в тюрьму седают, как будут, садятся вот а сама структура ТцК это мобилизация граждан во время войны с вами вы принесли нам войну нужно мобилизироваться Тцк занимается мобилизацией кто-то добровольно а кого-то нужно скажем так императивно это как обязанность платить налоги обязанность много же обязанностей у тебя есть правильно же ты же не говоришь почему меня заставляют платить налоги почему налоговый инспектор за мной бегает тот же сволочь Бегать он имеет право за тобой, если ты не заплатил налой. Но если при задержании он тебе сломает руку, вот это будет нарушение. Поэтому ты в кучу сейчас смешиваешь глупые вещи. Я тебе сразу привел в пример. Если ваш СВОшник где-то совершает преступление, это не значит, что надо все СВО за, э, закрыть. Правильно? Что так даже скажешь? Плачу.

ты зарплатку получаешь, твой шеф налоги за тебя платит, платит. Я не знаю, как отвечать я тебе на этот знаю, вопрос. Где почему? ты такую чушь слушал, слышал? Ну, ты слышал. Где ты слышал эту чушь? Где ты? Слушал, а слышал я, эту я чушь? Слушал, слышал, я, да. эту чушь. Чего? Чего? Ну, Зеленский, ваш президент, который... Он, блин, не знаю, как его... Юморист. Артист. Как вы его называете, я не знаю. Он был хороший артист. Вообще проблем нету. Я к этому проблем никаких не имею. Никаких... Вот и не имею. Это наше, вот дело, правильно имею, ш... это наше дело. Правильно ж. Ш... Был хороший артист. Хорошо, все. смотри, Зеленский вот бизнесмен, вот, а успешный бизнесмен. Успешный бизнесмен. Успешный бизнесмен. Хорошо. Вот трамп смотри, бизнесмен. Трамп не бизнесмен. Трамп мажор. Трамп мажор. Сынок богатого бати, который просто давал ему деньги. Трамп. Вот так вот культурно скажем. Надеюсь, что он этого не услышит и не заморозит нам ракеты Патриот. Ну, если что, я за... придется в видосике закрыть я это. За закрыть. А твой президент, это ж просто ФСБшник, чувак. ФСБшник, он тот, кто вас одурманивает, кто вас прослушивает, кто вас обелечивает. ФСБшник не воюет с другими странами, он воюет со своими людьми, чувак. Ты боишься Трампа? только сейчас вот сказал, что дай бог он Ты боишься Трампа? Если бы боялся, я бы этого не сказал бы, правильно? Вот я же специально и показываю, как я его боюсь. Что я бы не хотел, я этого не говорил. Что значит я его боюсь? Ну, он на меня ядерную бомбу кинет, что я не смогу ничего сделать. У меня нет ядерной бомбы. Твой президент, который защищает вашу страну, который стоит за свою страну и который непобедимый, как ты считаешь? Откуда ты знаешь, как я считаю? Вот зачем ты мне рассказываешь про меня? Ты говоришь, что вот э, ваша страна там непобедимая, все, то есть у вас там все хорошо. И по итогу я тебе говорю за Трампа, который пришел к нам, который дал вам власть, который вам дал э, много чего, дал вам денег. А потом забрал. А потом забрал. Забрал что? Ты сейчас живешь плохо? Тебе плохо живется? Скажи ты патриот? Скажи, ты патриот? Я патриот своей страны. Патриот? Атриот. Что означает слово «Россия»? Означает слово «Россия Этимология, слова. Этимология ну, слова? Ну, происхождение Россия. слова. Корень Россия. Корень какой-то. Ну, Россия. Русский. Новороссия. Киевская Русь. Знаешь, что такое? А День, день России? Что празднуете Россия. на День России? Ну вот, День России чему приурочен? России чему приурочен? Еще раз. Ну чему приурочен? Но чему что, в чему? что в этот день произошло? В 90-м году, 90 году, давай я тебе подскажу. А что в 90-м году? В 90-м году много чего произошло. Ну вот, 12 июня, шо произошло что в 90 -го произошло в 90-го года? Какую ты книжку последнюю читал? Какую ты книжку последнюю? фильм какой фильм последний посмотрел последний фильм ну какой какой С, на какую тему ну просто последний фильм просто крайний последний. да нельзя говорить крайний. последний, последний. Нельзя последний. Да, крайний последний да нельзя говорить да вот я интересуюсь, я вот, интересуюсь какой вот какой крайний вот ну, интерстеллар да. понял до свидания. До свидания. Да? До свидания. Да? Хотите рукой помахать? Хотите рукой помахать? Не? Куда ты Не? машешь? Ну тебе, типа. Тебе, да, типа. Ну, все, до свидания. До свидания. Да, друзья, зачем он ты сейчас? Здравствуйте. Что ты делаешь, Что-что? Ё... Извиняюсь, повторите. Что ты делаешь? Что делаю? Что делаешь? Глобально или сейчас в моменте, что вас именно сейчас интересует? Сейчас в моменте. Ситуально. Сейчас вот договаривал фразу чату и включил вас. Вот, да. Сэшуально. Чего-чего? Не глобально, а сэшуально. Сэшуально? Ну. Сильно, так. Для... Да. О, друзі, вони виглядають їм же ж, мабуть, по років 18, да? Ну, років 18. Ну, це може трошки менше. От, тупо 12-річні. Ну, 12-ти. Сидять двоє, не можуть підготувати прикольний жарт. Не можуть ніяк загнатися. Послухаємо, що кажуть. Давайте послухаємо. Зараз, зараз я тебе громче зрозумію. Що? що? Зараз вийшли, понюхаєте. Шокар. А, шу, я пропустил еще одну твою What's шутку. Problem, have... Можешь зарядить еще раз? Проблемы есть? Есть проблемы? Откуда вы вообще такие? Откуда yeah, проблемы? Я тоже буду вам помогать. Давай. Пом поможи, дружище. Ты откуда? <laughs> <laughs> То я вам помогаю, да? Но че, <laughs> че 20, не. Руки 12 выглядишь. Дяба, угу. спасіба, стараюсь, так. Да. І одку. Сотрі, роботи. Друзі. Воно Попо. ж буде працювати нескінченно. Попо. Воно ж буде працювати скільки хочеш. Як гумова іграшка. Кожен раз наступаєш, вона пищить. Кугли мене топ модель зараз е, на першому місці моделі в Україні. Чи... Да. Это ты своему чату GPT сказал или братик, что? Братик, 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 не шучу, на тебя GPT похоже. Братик, на самом деле, типа, лучшая человеческая модель минулого сезона. В чем проблема? Ни в чем. Я не знаю, про что ты рассказываешь сейчас, что ты хочешь. Что я хочу, ты откуда? Напомни. Да я же вот каждый раз смеюсь, когда вы смеетесь. Да напомни мне. Да я же тебе не говорил даже, чтобы напоминать. И откуда, кстати? Он забылся. <свес> я забылся. То я же вроде не говорил откуда я. Я забылся, что ты не говорил. Так расскажи, что сделал. Ну, так что вы же рассказываете это? шутки, я смеюсь. Трезину тяну. Что вы тут делаете, что вы шукаете? Нет. Ну и на что? То не знаю. На так гониться, хлопцы. Скучно, скучно. А ти одку, кстати? А з Майами чи з України? З України. Бо щось справа в тебе Майами, по-моєму. В Майами. Майами, да. — Та блядь, ну давай, давай щось нормальне, ну типа, щоб Филья? ми вже нормально пошутили. Задвигай та... тему. Так ви ж задвигайте, ви ж тут шутите. Не-не-не, ты шути. Ну от скажи, а і... як человек з тобою говорить, з тобой скучно. Да, со мною скучно, та правда. <laughs> та, мабуть, да, виходить, що да, друзі. То, що да. пишуть, що друзі пишуть. Пишуть, пишуть. А не хочуть друзі заняти. <laughs> По очереди. Можу, можу, дивіться, можу, можу, чому б ні. Дивіться, на військо донатити треба. От я за себе доначу 500 гривень між, між діалогами. За мене що за донат? Між донати. Діалог... Я не за тебе, я за вас двох. Тисячу. За вас двох задоначував тисячу. Уважаю, Можна правда. сказати, що я своїх 500 підсотників ще оддав. Так, да, от ти, ти, ти просив позичити, я зразу відправив на військо. Наконіше, Наконіше. А в газу. Хочете почитати, що пишуть, зайдіть, в мене немає затримки. Можете зразу читати, що про вас а пишуть. А в Газу. В Газу нормально буде тема. В Газу? Так. Да. Тема. Ні, ні, жди, мені, мені насправді інтересно, типа, твоя, твоя позиція Ізраїль чи Газа? Ізраїля вже ж. А чо так? Тому що Ізраїль захищається. Ти щось знаєш про цю історію? Ти знаєш yeah, про. Yeah. К... Ти знаєш? Клянусь, типа, я не знаю за це і питаю. Просто, типа, я. Я, я в Парижі і Мілані, і там просто максимально всі за газу. На зараз. вулиці, максимально всі на вулиці. Тобто, ти робиш те, що відбувається, ти не з книжок, Та ні, не з робиш. джерел, а ти вийшов, всі кричать за газу, і ти такий, ну да, за газу. Тобто, ні, е, я... коли запитують людину, а чому ти за газу чи но... з із Ізраїль, людина каже: ну я почитав це, почитав то. Я був в Парижі, там всі на вулиці вішають прапори, гази Палестини, тому я за Палестину. Про що з тобою розмовляти? Дружі, дружі, дивись, я тобі повторяю, що я не знаю в цьому. А цього де цього? ти зараз знаходишся? Ти в якій це європейській країні ви за зараз знаходитесь. За цього у тебе й спитав. Коли я працював і працюю в Парижі і в Мілані, я знаю те, що там мітінги проходять і максимально всі люди за газу. І за цього я в тебе питаю, твою політику, бо в мене немає, типу, ніякої. Ну, якщо тобі не вистачило не те, що клепки, бажання в цьому розібратись, навіщо я тобі буду щось розповідати. А ви донатите, це ви це на, донатите на військо, на військо донатите чи ні? Я бачу своєму донатню. А де твій батя служить? Там саме там, де й ти сидиш. Ну, слу, служить. Хочеш, зробимо батя збір, ми всім військовим робимо збіри, О, збори. Він ні в чому не нуждається, повідомляє. А да. батьківські збори. Ну він служить, він військовий чи ні? Ну так. Да. Ну так може йому збір зробимо. Я тобі ще раз повторяю, він ні в чому не нуждається. Не дивлячись, не дивлячись на те, що ви зараз робите, я. Можеш, можеш я дивись, того, я сепарую. Да ну ми збираємо на машину, так можемо зібрати на машину. Можемо Можемо його мамі ще зібрати теж. Ні, ну твій батько воює, ми. Дивись. Так, все, все, дивись, друг, я тобі поповідаю ще раз. Мій батько воює, але він ні в не нуждається. Дивись, не дивлячись на те, що ви робите, я сепарую героїчні дії твого батька, я його буду підтримувати і буду підтримувати, і зробимо збір. Не дивлячись на те, що ви тут влаштовуєте зараз. Що ми влаштовуємо? Нічого, можете на себе потім збоку подивитись. Можете в чаті почитати, що Є, про вас тукані. пишуть. Я тобі ще раз кажу, що ми тут нормально общаємося. Uh, так що, ти не донатиш на військо. Батьку вистачає, тим, кому не вистачає, донатиш? А ну, скинь oh. канал. канал. Ну, ти скажи, ти донатиш на українське військо? Не. Донатиш? Не. Чому ні? Ні. Ті збори, які роблять мої друзі, там донатю. І постю. Да? Покань. Покань. У мене телефон обновляється. Букер. От як же ж не везе, слухай. А друг твій донатить? Ні, друг, не. друг точно. Друг точно ні. В плані нема грошей. я ні ну, є. Не... Він у мене живе, ночує спить. Він немає. Ну а далі що думає робити? Нічого, буду на шеї сидіти, арховать. Друг є мільйони, получає. Ага, ти мільйони получаєш, а ти не донати. донатиш на маленькі збори, да, якісь? Скільки останній донат раз зробив? Полтори тисячі гривень. Молодець, молодець. <світ> ну повіримо, давай повіримо, що ж поробиш. Тільки що 500 гривень зробив. І 500, ну от, да. так. От, от тільки що от, ти за тебе бачиш, як задонатив. Рекламу вийшло змогли це. Чи, <laughs> рекламу лиця? Я думаю, що ти, ти цим відео собі дуже погано рекламу зробив. <laughs> Я бачу, що ти навчився працювати тілом, але не дуже навчився розумом. Але це твої проблеми, друже. <laughs> Дружище, як ти казав, чи як ти тільки що казав. Друже. Друзі. друзі. Да, друзі. Звертайся, Звертайся до нас як друзі. Так я от намагаюся для себе визначити, друзі ви мені чи не друзі? От я ж намагаюся визначити, і в мене не виходить. Я тут, я не тільки, що і, і в мене Де? не виходить. Це має робити кожен українець. Немає такого, що якщо ти задонатив, ти молодець. Є таке, якщо ти не задонатив, то ти, то ти дуже неправий. А від того, що ти донатиш, ти робиш мінімум те, що ти маєш. Мінімум. Це, це базово. Просто хочеш жити-вижити, треба донатити. Хто донат возводить в якесь, е, в якесь, я не знаю, що я молодець, так ти просто даєш можливість жити собі, жити життям, яке ти живеш. От і все. Я от намагаюся зрозуміти, навіщо ви це робите і чого ви так себе ведете. То ми робить, а, а Ти не ти... ти... а що ти, ти... А ти, на... а ти тут В ночі? Смысле... Ти щось ти за, ти, ти за нас знаєш? Що ми донатим, коли ми. Донатим? Я, знаю я знаю за вас що рівно робимо, з. Йо, я прошу, я знаю не за не вас зна з, з розмови з вами, з ваших слів. Та ти нічого не знаєш. Йо. Це ти не знаєш нічого про газу Ізраїль, на жаль. Нічого не знаю. І за цього я в тебе спитав. Дивлюся, no. що ти тут за, за політику щось видвигаєш за донати no. і... Її... Так ти не мене так. маєш питати, ти маєш цікавитися для себе. В чат GPT? А спитай у чат-GPT. В плані в чат gpt Чат-GPT помиляється через раз, якщо не кожен зе. Мені промти пише. З іншого боку. А, а чим от твій друг? Ти, ти модель, зрозуміла. Що з тебе взяти? А от друг що, Та, що не, твій? Бравих, чим бравих. займається? Чим займаєшся? Брау старті граю. Зрозумів. Нормально? Він не гниє. Зна, Знаєш, що таке бурян? Бурян? Знаю. <ріст> Все сидить. Є до мене якесь питання? Е, да. Слухаю. Ти откуда? Я з міста Київ. З міста Київ? А Ще Ще є запитання, чи ні? Хеллоу каже. О, давай покажи донат. Клас. Добре, що ми до цього моменту дожили. Давай подивимось донат і збір. А що воно по венгерськи мені пише? Не знаю. Збір? Давайте Стой. мені збір. На бур'ян. На удобрення для бур'яна. Опа, обновилося. Так мене ж це не цікавило, мене цікавив твій Донат. Аж обновився телефон. Ну, обновився, вмикай Донат, показуй. Як зробити так? вмикай донат. Так, вмикай Донат, реально. Навіть твій друг Бур'ян вже втомився від цього. Як зробити так, так. Як зробити щоб мою карточку ще не взломали? Як її взламають? Якщо я побачу твій номер, я хіба що сам можу на неї щось скинути? Ти модель, ти реально модель. Ти прям модель модель. Хоча знав я знаю розумних людей, хто займається цим. А чий Крим, хоч скажіть? От просто люди вже питають, чий Крим? Мій, Божий. Ні, ну серйозно, давайте хоч тут не промахніться. Как показывать донат, то завысло, да? Головне на вы. Здравствуйте. О, витаю, Стас. Давно с вами, да, не общались? А я думаю, не заходил, думаю, все вы заходим. Да. Да не заходят сейчас россияне, невозможно найти и словить. Не то, что да. даже новости плохие, не, нету определенности. Вот чем больнее удар по России, тем дольше Путин в бункере. Вот до сих пор нету победной какой-то коннотации всего того, что происходит. Вот я кручу, кручу, 500 тысяч, а никто не нету. Слава Украине или дети. Вот. Угу. Ну, ну, сейчас подустали уже все, как бы. Уже сколько может продолжаться. Все думали, что сейчас что-то закончится, но, по-моему, еще и закончится, опять будет, как бы... Оно не закончится. Нет. Вот а, это же оно... Думаю, градус сейчас опять повысится, короче. Конечно. Трамп, что обид... А Трамп обиделся, что-то... Да, он да, же да. хотел там замерить, а не не хочет. Просто странно. Было же очевидно, что Трампом легко эмоционально манипулировать. Его проманипулировали. а теперь обратно. Ну так надо ну, же было доигрывать. Ну, Я понял. Ну он вначале, побаивался Трампа, он сильно в позу не становился, он игрался, игрался, игрался с ним, потом бах, нет и все, короче. И все думали, что вот-вот он что-то там что-то договорятся, нет. Ну а Трамп обиделся, как так, я столько там, что-то делал какие-то движения. И на, на Зеленского, сколько он давил, чтобы Зеленский там пошел на какие-то подвижки. На такие, которые тут не может пойти. Так хорошо а ж, ну, самой России это же не нужно. Она же не, не вывезет, если сейчас еще Америка подналяжет. Под, под Причем а так, так чисто с соплаем, без участия войск просто. Не будут задерживать ракеты. Вот. Как говорит Кличко, нам не потребны гроши, не забирайте в нас гроши. Вот это оно. Что, даже не обязательно давать что-то более, хотя бы как было. И уже России как бы важковато. А да, ну да, я не знаю. Можно русских уже пожалеть немножко. Ну прям и обидно, потому что когда уже не хочется, оно как раз только сейчас будет разворачиваться. Когда уже ну, очень да, не хочется, да, ну... а только начало. Вот то, что украинцы прошли, в принципе, в 22-м, сейчас реальность для россиян наступает, это неприятно. Ну, сейчас, и, и, ну, Украине тоже есть усталость. И всегда есть, Но она вот всегда в очень сложных. Мобилизация всем, у Украины тоже проблем выше крыши, и у России проблем хватает. Уже можно было бы подвинуться и это что-то согласиться. Нет, так сейчас тем более не нужно двигаться. Вот у нас с вами же все разговоры в контексте, в конве переговоров. И вот сейчас как раз точно. Мы же про это и говорили: что Украине всегда тяжело, а России сейчас становится тяжело. И мы дальше, в принципе, в том же режиме, где мы, вопреки, они благодаря. А вот они как раз попадают на новый уровень, и их надо на этом уровне держать. Ну, будешь тогда, ну как? Я не знаю, на что. Расчитывает, я, я, я не я понимаю, не на что он и Я с самого начала не понимал, а сейчас тем более не понимаю, на что он то, что он хотел. Вот и я не знаю. Не, ну то, что он, он хотел, хотел, понятно, а как он этого хотел, вот это вопрос. Не, ну вот да, да, вот я понимал, что как будто это, то, что он хотел, этого невозможно. Угу. Ну, зная Украину, украинцев, я, я понимал, что что он делает, что три дня там вообще ничего не будет согласен вот мне футболку прислали Футболки? прям к слову is за capital of great great people прям прям просто в тему, да? люди вот. да, да, да. ладно тогда до свидания до новых встреч да, да. Вас, да. всего доброго